По случайному стечению обстоятельств, мое родовое поместье находится в 75 километрах от Киева. И у меня на стоянке зарядки нету, а на даче зарядка есть. Поэтому я приехал, переночевал на даче. В течение 10 часов автомобиль сказал, что он полностью заправился. И теперь мы готовы проводить наш эксперимент. Мы прямо сейчас поедем в Киев на чистой электротяге. И поймем, сколько же километров на самом деле на этой самой электротяге проезжает Toyota RAV4 плагин хайбрид. Не знаю почему на автомобиль сейчас мне постоянно пишет, что неисправность гибридной системы, звонится до дилера. Не понимаю, какая неисправность. Мы едем сейчас на электротяге. was a trap you ever seen a corolla broken down